Так, всем добрый день, ребята. Вот я вам обещал Kia Optima GDI 2.4 объема мотора, дефектовка. Вот она в результате, дефектовка. GDI непосредственный брызг, внутренней камеры загорания, форсунки прямо попадания топлива, внутри камеры загорания. Ну так она срабатывает. Вот я вижу результат, когда все раскидал, смотрю на горшке все первая, вторая, третья, четвертая, черная. Черная. Это уже вопрос, почему черная? Значит, попадает масло моторное. А как это может попасть мотор в камеру загорания? Когда верхняя точка, нижняя точка, средняя точка поршень позволяет пройти, то есть проникает. Кольцо, кольца, если кольца она изношено, проходит. Нет, не проходит. Поэтому я своим опытом я вижу, что здесь кольцо изношен. Я снял для проверки. Давайте вот она. Первая компрессионная у нас под конусы держит. Так, вторая компрессионная у нас конуса нету. По прямой точке, то есть точит. Значит, неправильный износ. Так, давайте посмотрим дальше. Снял. Первый компрессионный не стал. Почему? Потому что ответ не будет нормально. Вот второго, вот у нас в результате. Замки у нас получается 0,60 соток. Теперь смотрим распечатка штатная. Замки. Первого мы не стали. Второго у нас 0,37. Диапазона 0,52 соток. Это допуск 52. А здесь у нас сколько было? 60. Значит, кольца поршневой износ. Так уже понятно, что попадает масло в камеру загорания. Поэтому расход масла, и он постоянно доливал. Так, дальше. Группы меняемо поршневой, это уже 100 пудов. С кольцо еще плюс. Шатун оставляем. Вкладыш шатунных меняем. Вот оно, белое пятно. Износ. И здесь еще белые пятнушки на верхней части. Вот она. Вот она. Все. Замена. Так, коренных у нас есть вот износ. Меняем под замену. Башмаки. Масляный насос. Вот он у нас масляный насос. Это называется помпа модуль двухвальная. Это самый крутой насос в мире. Это раньше вставляли, Mitsubishi. Вот она двухвальная. Вот она вращается. Ага. Без никакого заедания, но все равно вот я приговаривал. Почему? Потому что когда ее надо проверить все равно, я разбирать-то не стал, мне уже понятно. Так, редукционный клапан, по краечку у нас износ. Вот они. Через камеру. Вот она задир, вот, и износ. Этот клапан не идет комплект, то есть не идет отдельно, идет весь комплект насос. Так что я приговариваю. Так, еще клинчательный вал. Шеек коренной задира нет, шеек шатунных, все рабочее, все хорошо, все отлично. Оставляем. Колено, шатуны оставляем. ГБЦ, я уже говорил вам, или нет еще. Рассухариваем, колпачки меняем, и хорошенькая мойка
который вот это все черный нагар, убираем, и все будет хорошо. Форсунки снимаем, а там есть прокладки, тоже меняем. И вот как-то так. Так, дальше что у нас? У нас дальше, это у нас первая половина, есть еще вторую половиночку. Вот они. ГРМ, цепь ГРМ оставляем, а вот гидронатяжители меняем. Почему? Потому что шток здесь задер. Меняем. И еще маленький цепь. Для этого масляные насосы оставляем. Износы есть, но они еще рабочие, подтянете. ТНВД, по-моему, я вам говорил, показывал. ТНВД это хороший, ну, рабочий. Мембрана я проверил, там нормально, качает. У нас тут еще ГБЦ прокладка пробитая. Я вам сейчас покажу. Вот она. Здесь герметики нет. Вообще-то это прокладки герметичные. Вот здесь был прорыв газ. Прорыв газ. Так что, ну это понятно. Меняем. Ну это у нас передняя крышка. ГРМ. Вот так, ребята. Как-то так. Так что, тут я вам, самое главное, я вам не говорил. Сейчас я все-таки взял, настраивал натуромера, микрометра. Штатный размер у нас отверстия так, цилиндра 88,01 соток. Давайте попробуем. Так, я уже настраивал. Так, на четвертую у нас самый максимальный эллипс. Так, у нас получается здесь эллипс на верхнюю точку получается у нас 5,5, да, около 6 соток. Да, 6. Теперь вот я ничего не трогаю, поворачиваем. Поперечное сечение. У нас сейчас значение результата будет по-другому. Сейчас у нас упало до 3 соток. 0,3 соток. Почти половина. Значит, у нас продольные, нормальные продольные, поперечные сечения. У нас эллипс. Так что вот так, ребята, я буду проговариваю. Я проговариваю блок цилиндров, замена, насос, группы поршневые, шатунный вкладыш, вкладыш коренные. Ну, это, я уже говорил, ГБЦ ремонт. Ну вот и все. Как-то так, ребята. Давайте, всем удачи. Спасибо за все. Давайте. До скоро. У нас есть еще сборка АКПП идет. Ну, это будет попозже. Давайте, всем пока. Спасибо.